Мы строим дом без строительной бригады, и вот почему мы приняли такое решение. В первую очередь, исходя из экономии бюджета и потом уже из желания понимать, что и как сделано в нашем доме. Мы выбрали строиться без ипотеки, поэтому любые вложения для нас ощутимы. Большую часть работ муж выполняет самостоятельно, иногда с моей помощью и помощью знакомых. Но около 10% работ мы все же доверили специалистам, там, где были высокие риски или требовались узкие знания. Так мы решили подстраховаться.